Всем привет! Сегодня мы поговорим про слова-паразиты и как сделать нашу речь выразительнее и научиться говорить так, чтобы все завороженно слушали и говорили, какие выражения, боже мой, как прекрасно он говорит или она, и вообще не останавливайся никогда. Меня зовут Анна Чмир, я актриса и тренер по речи. Я снималась в сериалах «Саша Таня», «Универ», «Ростов», в «Полном метре», «Руки вверх» и «Давай разведемся», а преподаю я уже более 8 лет. Сейчас работаю в кинокомпании «Амедиа» и также индивидуально работаю с блогерами, предпринимателями и людьми, которые хотят красиво говорить. И еще у меня есть мой клуб, в который может вступить каждый и делать свой голос красивее с каждым месяцем все больше и больше. Для начала давайте разберемся, откуда у нас берутся слова-паразиты. Вопреки известному мнению, это происходит не потому, что человек глупый. Человек может быть очень умным, но у него возьмутся откуда-то слова-паразиты. Например, слово «паразит» «вот» появляется, когда человек не умеет обращаться с интонированием. То есть он не умеет ставить точки. Например, я что-то говорю, чувствуете, да? Я завысила наверх окончание, и хочется какого-то продолжения. И получается так, что я говорю, но мысль-то закончилась, и мне нужно ее как-то завершить, и я говорю, ну и вот, чтобы поставить точку. То есть, если у вас, например, слово «паразит» «вот», вам поможет простое интонирование. Возьмите любую книгу, лучше классику, конечно, и читайте. «Мой дядя самых честных правил». Да? Я не помню, там точка, не точка, но, например, так. «Она уже ушла». Это точка. А если я говорю «она уже ушла», хочется какого-то продолжения, а он только пришел, например. Если мы говорим слово «короче», я думаю, вы уже догадались, потому что когда звучит слово «короче», дальше последует очень длинная какая-то мысль. Здесь нет такого простого объяснения, как свод, но чаще всего мы пытаемся подсознательно сказать людям, что мы не задержим их долго, то есть мы не займем их время. Теперь давайте перейдем к самому интересному, к словам, или точнее буквам заполнением. Это все, что звучит как а, о, ну. Думаю, все мы с вами с ними сталкивались. Во-первых, что я хочу сказать, это то, что я против того, чтобы избавляться совсем от слов-паразитов. Потому что, ну да, можно от них избавиться полностью, но если вы постоянно будете про них думать, то у вас получится роботизированная речь, которая никому не нужна. Поэтому все в меру, все в меру. Но если вы стали замечать за собой, что у вас очень часто они встречаются, то, конечно, с этим нужно работать. Природа этих букв такова, что они заполняют паузу, пока вы думаете. Дело в том, что для мозга очень некомфортно, когда вы думаете. Он начинает думать, что человек, который сейчас на вас смотрит, он думает, что вы тупите, что вы не можете, ай-яй-яй, одну секунду составить мысль. И поэтому он посылает сигнал вам, чтобы заполнить эту паузу, то есть сделать что-то, какой-то звук. И на выходе мы получаем а, о, м. Но на самом деле, когда вы делаете паузу, человек наоборот к вам располагается. То есть человеку чаще всего очень интересно, о чем вы там думаете. Может быть, вы замечали на себе. Вы же не беситесь, когда человек вдохнул. Как это? Он дышит. Боже мой, какой ужас! Как же так? И, конечно, где-то в каких-то ситуациях оно может появиться. Давайте я вам расскажу, что делать, если оно появляется часто или чаще, чем вам бы хотелось. Теперь, каждый раз, когда вы скажете любое слово «паразит», либо букву «паразит», то
делайте так. Вдох-выдох. Не разочарованный, не... Боже мой, как я опять сказала это слово. Нет. Просто вдох-выдох. Этой секунды вам хватит, чтобы дальше составить свою мысль. Поверьте мне, правда хватит. Можно радикально, можно делать просто паузу, приучать себя к этим паузам. Но это намного сложнее, конечно. Поэтому я предлагаю просто вдох-выдох. И дальше что-то говорите. Так ваш мозг начнет замечать эти слова и буквы, потому что чаще всего мы их не замечаем. И они у нас появляются, и вот так накапливаются. Вообще попробуйте выписать свои топ используемых слов-паразитов. Это может даже быть какое-то необщеизвестное слово. Например, у меня было таким образом, или что-то в этом духе я говорила, и постоянно таким образом. Какие упражнения по речи могут помочь вам избавиться от слов-паразитов и заодно еще улучшить импровизационные навыки, то есть научиться говорить о чем угодно, когда угодно и где угодно. Упражнение слово на одну букву. Мы берем, конечно же, какую-то букву. Давайте П возьмем сегодня. Берем таймер, ставим минуту и называем все слова, которые приходят нам в голову. Попугай, панталоны, пугало, полиция. И вот так называем слова, и наш мозг достает в этот момент слова из пассивного словарного запаса. То есть у нас есть пассивный словарный запас и активный словарный запас. И когда мы читаем книги, например, это прекрасно, это хорошо работает на вашу речь. Вы можете читать книги вслух, это будет вообще классное, крутое, очень крутое упражнение. И у вас слова, которые вы прочитали, они закидываются в пассивный словарный запас. А в речи мы используем активный словарный запас. То есть вы заметите, чаще всего мы разговариваем каким-то ограниченным своим запасом, постоянно повторяя одни и те же слова в разных конструкциях. И когда вы делаете это упражнение на одну букву, дальше можно усложнять, можно брать две буквы и делать словосочетание, забыла слово, делать словосочетание, например, ПТ, приятная Татьяна, приятная толстушка, пикантный торт. И у нас слова в этот момент достаются из пассивного словарного запаса в активный, и мозг начинает активнее работать. Конечно, все, что касается речи, у нас, несомненно, связано с мозгом, поэтому упражнения по речи помогают, конечно же, с головой тоже, помогают нам работать, развивать новые нейронные связи. У нас будет здесь же разминка дикционная. Все, что касается дикции, конечно, тоже прям связано с мозгом. Следующее упражнение, которое мы делаем, это пересказ. Пересказ, который был почему-то недооценен нами в школе. На самом деле он очень-очень классный и работает как раз на импровизацию и на усиление выразительности речи. Что мы делаем? Берем книгу, читаем вслух 1, 2, 3 страницы, без разницы. Закрываем книгу и пересказываем ее. То есть пересказываем со всеми подробностями, с которыми запомнили. Мозг будет не просто читать, а будет еще и активно использовать новые слова и употреблять их в речи. И третье упражнение, которое поможет вам расширить свой словарный запас и выразительность речи, это, конечно же, использование новых слов. Есть даже специальные приложения, которые каждый день выдают тебе новые слова. И мы открываем это приложение, смотрим это слово и что делаем дальше? Пытаемся логически встроить его в свою речь. Так ваш активный словарный запас будет еще больше пополняться. И еще одно бонусное упражнение, оно не совсем на слова-паразиты, оно скорее на импровизацию. Мы берем какую-то историю
из своей жизни, любую историю. И берем друга, берем ребенка, подругу, мужа, жену, без разницы. И просим в любой момент, когда я рассказываю историю, сказать мне «и вдруг». То есть я говорю, я иду по улице, мне говорят «и вдруг», поднимаю глаза и вижу, надо мной летит вертолет. И это все должно быть в реальной истории, то есть мы вплетаем в реальную историю эти «и вдруг». Это упражнение научит вас держать мысль, научит хорошо рассказывать истории и сделает, конечно, ваши истории интереснее и выразительнее. Вступайте в мой клуб, чтобы получить красивый голос и наслаждаться им каждый день. До новых встреч! Пока-пока!